Желаю вам много позитива в этот чудесный день. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов. Психоанатомический словарь. Изучаем каждую часть тела и ее психические характеристики, чтобы расшифровывать определенную последовательность жестов и их корреляцию. Взгляд. Харизматичность. Харизма – это эманация человеческой души и, вероятно, единственное доказательство ее существования. Она следует по направлению, заданному взглядом, чтобы выразить себя и повлиять на коллективное бессознательное. Глаза улавливают свет, откуда возникает впечатление, будто душа – это какой-то кладезь света. В народе давным-давно бытует мнение, что взгляд – это отражение нашей души. А пока вы делаете свои выводы, поставьте лайк, и вместе с нами вы узнаете значение всех частей тела, которые задействованы в различных жестах. Подпишитесь на канал, чтобы получать новые жесты каждое утро и лучше понимать людей. Завтра расскажу про влагалище и что оно символизирует. Всех благ, дорогой зритель, обретем суперспособность.